Всем привет, дорогие друзья, дорогие подруги, здрасте. Бритье, бритье, бритье. Те, у кого глаза уже вот такие, ребята, не обращайте внимания, я все еще продолжаю играть со светом. То, что вы сейчас видите, мне не нравится. Ну, просто уже поздно, и поэтому решил, ну, пускай будет пока так. Ну, а потом все равно все это наладится, и все равно я сделаю. Я даже человека уже нашел, который мне поможет. Но вот пока вот, ну, не получается, вот, ну, вот, пока так. Но наладится, я обещаю. Так вот, сегодня будем бриться не хухры-мухры. Сегодня на арену выходит последняя бритва от Сергея Сергеевича. Седая, приседая старина, которая в простонаречии называется, в простонародье, просто Данхил. А если официально ее название хотите услышать, то пошли на крупный план. Расскажу, покажу, дам потрогать, пощупать, за ней посмотрите на все остальное, а потом пойдем бриться. Догоняйте. Седая старина. Эти бритвы, если я вот все верно понял, они существовали еще в 19 веке. И в начале 20-го, конечно же, их выпускали тоже. Вплоть, по-моему, до 30-40-х годов прошлого столетия. Суть этих бритв сводилась к тому, что вот вся эта красота неземная, которую сейчас вы видите, она предназначалась для того, чтобы люди вставляли сюда кованые лезвия. Не такое, как это для другой бритвы, но суть вы примерно понимаете, да? То есть берется кованое лезвие, вот так вставляется сюда, это сюда не подойдет, потому что оно и по размеру, и от другой бритвы. Но вот примерно суть передать я вам и хотел. Но на наше счастье, а может быть конструкторы это изначально так задумали, сюда точно так же подходят и гемовские лезвия. Поэтому на наше с вами счастье до сих пор этими бритвами бриться можно. А что собственно за бритвами? Эта бритва называется Wilkinson Sword of Ether Dunhill 7 Day Safety Razor Set. Фух! Не споткнулся, устоял. И в простонародье ее называют просто Dunhill. Но есть еще очень похожий, как две капли воды, тоже Wilkinson, но называется Pall Mall 7 Day Set of Shave Ready Razor. То есть вот вроде как одинаковые, да, а вот названия разные. То есть вот этот Dunhill, а тот Pall Mall. То есть кому что больше нравится. На мой взгляд, в этой бритве замечательно все. Вот здесь нет ничего такого, чего бы я просто вот не пищал, как таракан, или кто там пищит. Потому что, ну вот представьте, вот, допустим, такую бритву делать сегодня. Да я даже думать не хочу, сколько бы она стоила, потому что вот эти вот все винтики, все вот эти вот шлепочки, штопочки, вот эти все крутики, винтики, вот, но это пипец бы что стоило в производстве. А вот раньше делали. А что же делали? Посмотрите, верхняя площадка. Это торжество минимализма. Там вот видите, то ли винтики, то ли заклепочки маленькие, они не держат вот эта верхняя часть, вот крепится к основной раме, а здесь сверху есть вот такая вот штучка, которая у нас, собственно, лезвие держит. Для того, чтобы лезвие поставить, нам эту штучку, вот здесь вот пружинка такая, вот пятачок, на него нажимаете, уходит, лезвие ставите, и дальше я вам покажу как. Давайте вначале на бритву посмотрим. Переворачиваем, и что же мы видим? Здесь к заклепочкам прибавляются уже винтики. Посмотрите, как все изящно, как все лаконично, как все просто. Вот сейчас вот начни такое заказывать, винты бы летели только в путь, а эти до сих пор еще держатся. Смотрите, здоровско. С одной стороны та самая площадка, на которую нужно давить, чтобы установить лезвие, с другой стороны у нас регулировочный винт. Да, ребята, это бритва с регулировкой агрессии бритья. Регулируется очень интересным способом, сейчас поставим лезвие, я вам покажу. А дальше я просто в шоке, я вам так скажу, потому что это регулируемая ручка. И сделано все максимально просто. Шарнирный узел откручиваем, все. Внутри есть штифт. И смотрите, он не подпружиненный, ходит просто так, свободно. И можете вращать свою ручку как хотите, куда хотите. Ну, не куда хотите, конечно, потому что здесь, по крайней мере, видите, есть ограничения с одной и с другой стороны. То есть далеко вы все равно не зайдете. Если у вас бритва стоит в прямом состоянии, вот смотрите, здесь стоит ограничитель. Так, не видите, что ли? Давайте я вам еще крупнее сделаю. Вот так. Ограничитель – это ее прямое состояние. Как только вы ее раскрутили, вы можете ее загнуть аж вплоть до следующего ограничителя. И если вы это сделаете, вот давайте мы ее еще так закрепим, то бритва у вас превращается уже вот в такую. Видите? То есть вот так беретесь и вот так вот уже бреете. На всех промежуточных расстояниях вы точно так же можете останавливаться, тем самым подгоняя ручку и наклон головы под себя. То есть понимаете, в чем фишка порылась? То есть здесь, после того, как вы лезвие устанавливаете,
Блин, с лезвием бы показать. Ладно, я все это еще раз покажу с лезвием. Короче, регулируемая ручка. Посередине материал я не определил. То ли это эбонит, то ли это какая-то синтетическая штука интересная. Но смотрится, конечно, хорошо. И до сих пор еще хорошо сохранилось. Несмотря на простоту вот этих форм, ну, в руке сидит достаточно уверенно. Ну и правит всем этим делом та самая вот эта вот бабышка, благодаря которой мы с вами крутили и откручивали винт. Вот. Так, бабышка, да это не бабышка, это винт самый настоящий. Ё-моё, мужики. Сергей Сергеевич, мне не сдавайте, что я его бритву разобрал. Вот оно как, Иваныч. Ну да, вот он винт, пожалуйста. Все просто, все гениально просто. И наши предки с вами это знали. Так, все, вертаем взад. Кстати, наверняка эту бритву тоже можно было кастомизировать, если выпускать дополнительные втулки. Очень интересная идея. Итак, вроде бы вкратце я вам ее показал. Кто еще не успел прочесть название, вот посмотрите, оно здесь есть. А теперь давайте наконец-то вставлять лезвие. Я сейчас ставлю то, которым я уже пробовал. И для того, чтобы вам показать все в стихах и в песнях, мы его сейчас используем вторично. А потом на бритве я поставлю совершенно другое. Так вот, так, стоять, Маруська. Давим. Давим на пятачок. У нас язычок отошел. Здесь по краям, обратили внимание, есть вот такие вот крючочки. Это те самые крючочки, на которые и должно опираться лезвие перед установкой. Вот так вот аккуратненько тырс, отпускаем. Все, у нас все стало. У нас все стоит, как и положено у нормальных мужиков. Короче, смотрите, в чем прикол, в чем фишка. Здесь, так, давайте я ровно поставлю. Как я это понимаю, если я не прав, кто-то поправьте, ребят, в комментариях. Смотрите, здесь нулевой наклон. Так, это что такое? Ну, объясню, смотрите. Это вся суть в том, что гемовские лезвия не приспособлены для этой бритвы. И у них длина, вот самой режущей кромки, самого лезвия, она несколько меньше, чем у того кованого лезвия, с которым брились. То есть перехлеста в этих самых крючочках нет. Поэтому, когда вы устанавливаете сюда гимовское лезвие, вам нужно иметь в виду, что у вас для этого совсем-совсем мало места. То есть вот надо рассчитывать все так, чтобы все-таки кончики цеплялись за эти крючочки. Итак, к нашей теме. Смотрите, здесь нулевой угол. То есть, если вы будете бриться, вы можете вот так вот выставлять, но понимаете, что вам это неудобно, да? Так вот, благодаря тому, что вы крутите ручку и выставляете тот угол, который вам нужен, вы и получаете то самое удобство. Ну, это, конечно, не то же самое, что изгиб головы, потому что здесь-то всегда все равно будет по телу идти. Но, тем не менее, благодаря тому, что вы можете регулировать ручку, удобство, комфорт ваш кратно повышается. Согласитесь, насколько было бы здорово, если бы в наших современных станках были подобного толка ручки. Но это прям, вот надо задуматься. Кто со мной согласен в этом, там, пишите, лукасы ставьте и это, будем думать на эту тему. Так вот, сама регулировка, в чем она заключается? В том самом волшебном винтике, вот про который я вам только что говорил. Потому что, вот смотрите, сейчас винтик откручен на максимум. И обратите внимание, кромка лезвия, режущая кромка. И где у нас вот этот вот винтик? Ну, это импровизированная гарда. То есть это не винтик, это как винт Архимеда. И вот он здесь стоит. А теперь смотрите, мы будем вращать винт. И что будет происходить с кромкой лезвия и с тем самым винтом Архимеда? Видите, да? Попер. То есть тем самым мы меняем агрессию бритья в сторону мягкости, что ли, деликатности. Потому что, посмотрите, как у нас здесь располагается все. Вот здесь у нас позиция классический а-ля рубанок. То есть лезвие в ноль, гап, ну тут я не знаю, ну как-то можно все-таки, ну да, пускай будет гап. Гап минимален, и это самое, мать его, мягкое бритье. И как только мы начинаем выкручивать винтик в обратную сторону, у нас гарда заезжает за подлицо, за лезвие, тем самым опора теряется, и мы все выводим, видите, да? Только на само лезвие. И вот чисто гипотетически, может быть это и не так, но чисто гипотетически, как только мы убрали гарду совсем, мы получаем а-ля опасная бритва. Вот что-то типа такого. Вот так вот, ребята.
Вот так, други мои, наши предки решали свои бритвенные вопросы. Вот с этой красотой мы с вами сегодня и побреемся. А теперь, так, дайте мне секунду, я нормальное лезвие поставлю, которым мы и будем бриться. Потому что это тренировочное, там может быть где-то коцнул, может еще что-то сделал. Я не хочу искушать судьбу, жить-то хочется. Так, вот так, мы сейчас с вами новенькое откроем. А вот теперь равномерно. Все, смотрите, мы с вами равномерно поставили, теперь этим можно бриться. Ну а как бриться? Ну, я, наверное, вот так вот поставлю, чтобы а-ля кассетник сразу с этой позиции начать. Вот так вот и попробуем. Все, дальше по сценарию. С последней распаковки многие из вас наверняка уже знают, что опасная бритва РФ нам прислала таких два замечательных предмета. Это автошейв Челла и мыло Viva Barberia Free Frutti. И вот в сегодняшнем контексте, да давайте, наверное, на мыле остановимся, да и все. Мыло праздничное, нарядное, красивое, офигеть, как исписанная вся коробка. Здесь информации 150 раз больше, чем в принципе-то нужно нормальному человеку. А самое главное, это да, наверное, вот это вот. Вот это тоже важно, но вот это, наверное, все-таки важнее. Из этой информации вы, по крайней мере, можете подчеркнуть, что это за мыло, веганское или жировое. Распечатывая коробку, дальше ваши приключения не закончатся, потому что вот так вот. Смотрите, сколько тут всего. Дыщ. Офигеть. Ну, я говорю, это подарок. Это вот делать людям подарок просто. Вот посмотрите. Молодцы. Аромат по дороге не теряется, все остается. Если вдруг вы не разглядели, что там было на коробке, вам здесь все это продублировали. 100% сделано в Италии, и плюс еще составчик дырц вторично на пасашок забабашили 150 грамм. Ну а если по каким-то причинам вы еще не начитались и вы от этого не устали, ну вот вам еще почитать. Тут целая библиотека имени, чего там имени, Джордано Бруно или кого. Ну хоть картинки есть, вот. Детям тоже можно показывать. Ну все, давайте посмотрим на мыло. Так, а как оно тут распечатывается? Слушайте, я что-то ляпнул. А Джордано Бруно вообще итальянец был. Простите мне мою необразованность. Не, все-таки, по-моему, итальянец. Так, ну как же ты открываешься, дорогуша? А, вот как ты открываешься. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хлопцы, чтоб вы знали, как это пахнет. Да чтоб вся моя жизнь так пахла, я бы не отказался. Ой, какое оно веселое, ой, какое оно, ой, офигительское. И посмотрите, вот недаром оно в пленку все упаковано. За это производителям респект и уважуха, потому что такой запах, ну, задарма вот так куда-то распузыривать, растеривать, ну, очень бы не хотелось. Ну просто прям, ну просто огонь, это просто праздник души какой-то. Это вот, если на повседневку, ну это будет слишком роскошно. Это вот, это vacation, это вы куда-то на Карибы поехали. Ну не на Карибы, так в крайнем случае, я не знаю, ну вот к нам на Алтай куда-то сюда, и вот там распечатываете. А представляете, раннее утро, вышли из своего двухэтажного деревянного коттеджа, а утром тишина. Вся трава в росе, и просто птички поют. Вы берете так по мазкам шквырк, шквырк, и пена на лицо жмяк, жмяк, и хорошей бритовкой так шк, а птички поют. А вот это пахнет, а вам хорошо. Ой, запах просто бомба. Вот сегодня этим мылом мы будем бриться. И, кстати, смотрите, как удобно. Можно еще и так ставить. Помазок. Помазок я сегодня решил не искушать и взять старого доброго массетушку, который я выцеганил у нас в магазине, и вот он у меня сейчас на обзорах. Это добрая машина весом 90 грамм. Ссылку вы найдете в описании под видео, равновзвешенный. Здесь всего лишь 102 мм росту. При этом ручка 44, длина узла 58, и весь он с себя такой разудалый, прям вот, прям, ух, молодец. А посмотрите, как он трясет кудрями. Ну это вот тот самый Алтай, то самое мыло. Это вот вы никуда не торопитесь, это вы решили просто кайфануть по полной, вальяжно. Так знаете, просто вот по-бурому, быть вот в наглую, быть счастливым и все. Весь мир подождет. И вот он бы помог.
помог бы. Все, вот этой красотой сегодня и побреемся. Ну, санитайзера, наконец. Камешком светить не буду, он и так на каждом обзоре, вы к нему уже наверняка привыкли. Вот из этого, что нам выбрать, скажите вы мне. С одной стороны, прямая логика первого порядка подсказывает, но все-таки автошей бы взять, да? А с другой стороны, а чё бы не одеколоном-то? Тем более, что никто этого не делает, а мы с вами делаем. Нет, ну я-то уже раз делал, мне там даже куча тапков, там полные карманы налетел. Иванов, чукча, одеколоном. Стопы, ребят. Ну, русскому мужику одеколон не страшен. Шипр, там Новая Заря, там Красная Москва. Что у нас есть еще такое? Давайте, наверное, сегодня на одеколончике-то, пусть и не русском, и остановимся. Все, пошли бриться. Ребята, еще раз приношу свои извинения, потому что нестандартная ситуация, затянул, на улице уже темно, освещение, вот то, что слепило, вот то, что вот получилось, ну вот так вот оно и получилось. А то, что камера близко стоит, из-за освещения я не могу ее сейчас по-другому поставить, поэтому вот вы ее сейчас видите в кадре. Ну, давайте на это не будем обращать внимания, начинаем с вами бриться. Прежде всего я хотел бы, наверное, сделать юшечку из такого прекрасного чудесного мыла. Давайте чуть-чуть сюда воды добавим. Вот так вот раскултыхаем. Но я думаю, достаточно. И теперь вот она, юшечка наша. Пускай кушает. Пока кушает, берем помазок, замачивать, как и прежде, не буду. Просто намочу, просто встряхну. И, наверное, все-таки попридержу я мыло, потому что, а если перевернуть, перевернуть толку тоже никакого не даст, она будет скакать. Чаша это деревянская монгольская, спасибо Олегу, Новокузнецк, он в свое время ее подогнал. Ух, смотрите, какое заводное. Ну, вы видите, нет, что в чаше творится? Ну прям огонь. Даром, что веганская. Так, ну здесь мы с вами что-то уже набрали. Я думаю, для начала нам будет достаточно. А там, если что, будем добирать. Сейчас компресс и начинаем бриться. Хорошо. Но скоро время тазиков кончится, потому что я уже поговорил с хорошими ребятами, с нормальными. С Володей, с дядей Вовой, со своим. И он пришел, замерил, сказал, сколько труб, пойду в Ремлюкс трубы возьму, там раковину, кран нашел, все нормально, все хорошо. Вот как все это соберем, врежу раковину прямо в этот стол. У кого еще такое есть, что в рабочий стол врезана раковина? А у нас с вами будет, вот. Ну и мы тут все проведем, и, короче, все будет на месте. Уже не будет вот этой вот порнографии с ведерками, с тазиками. Так, поехали. Ребята, как пахнет. У Виабербери на опасной бритве РФ там еще есть два мыла. Одно Хербал, что ли, чайное или еще что-то. Ну, я так краем глаза пробежал, точно не увидел. А второе Аква. Так вот, учитывая, как пахнет вот это вот фейфрути, я даже думать боюсь, как пахнут все остальные. Потому что запахи, ребята, сумасшедшие, просто сумасшедшие. Это запах, который дарит хороший день, это запах, который дарит хорошее настроение, это что-то легкое, фруктовое. Вы знаете, вот, и причем вот вы зашли в рощу, где вот это все растет, неважно, что там, вишня, черешня, там бананы, кокос, ананасы, вот все фруктовое, все, что есть, вот в эту рощу зашли. И это не тогда, когда уже все поспело, а это тогда, когда весна, тогда, когда все начинает цвести, и вот эти самые вот эти вот бутончики открываются, и они просто лопаются запахами вот этих фруктовых ароматов. Какой там баблгам, о чем вы говорите? Забудьте, это днище отстой по сравнению с тем запахом, который сейчас здесь. Это прям обалдеть. Так, ну со своей стороны я вам обещаю, что до вечера затягивать больше не буду, потому что, ну, пока не разберусь с освещением, конечно. И будем с вами бриться при нормальном освещении, не такое, как сейчас. Так, ну, покажи, друг родной, что могешь. Сейчас попробую внести корректировки с ручкой. Так, чуть-чуть ее так вот. Ага, нет, не то. Вот так. Нет, опять не то. Гемовское лезвие.
Последний раз, когда я брился гемом, мне подарило такую радость, такое мягкое, кошерное, обалденное, элитарное бритье, что сейчас будет, я не знаю. Так, ну, ребят, вот смотрите, у нас сейчас как бы лезвие на максимальную эту самую агрессивность. Давайте его, наверное, посерединке где-то поставлю. Вот это максимальная мягкота. Ну вот так, посерединочке сделаем. И посмотрим, что у нас всего этого получится. Пипец. Ну просто пипец. Ну, во-первых, пипец от бритья, во-вторых, пипец, нужно привыкать, вы, скажем так, после тэшки, углы, вот эти все наклоны, они как-то вот к этому нужно привыкать. Но я думаю, это быстро привыкнуть. Ну как же он мягко бреет, я даже не замечаю. Так, давайте я, наверное, все-таки больше не буду дергаться. И все-таки не будем забывать про камешек. Так. Господи, чуден твой мир. Ну, со сбором мыла, конечно, здесь проблема. Я сейчас покажу, какая. Видите, да? Так видите? Так, как вы видите? Ну вот так-то вы видите. Ну то есть получается, что на одном лезвии собирается все, ну, больше. Надо чаще промывать. Коцнул все же. Да не один раз. Ну, да. Конечно же, впечатляет. Ну, то есть... Сейчас я еще раз компрессик сделаю. Вот это неудобство. Нет, не так. Вот это непривычность держания бритвы. Наверное, вот она мне в большей степени мешает, чем все остальное. Сам по себе идет чрезвычайно мягко. Настолько мягко, что я даже думаю, что неопытного юзера, типа меня, будет вызывать чувство вседозволенности и вот такие вот штуки, как вы только что видели. Потому что он сбривает щетину с таким шелестом, что вы даже не замечаете, как вы с ней расстаетесь. А рука набита на тэшку, а здесь нифига не тэшка. И стоит она совершенно по-другому. Водички маленько.
хоть той стороной, там весь квадратный. О, офигеть, а! Ну как так-то? Даже обидно, даже досадно, ребят. Просто. И смех, и слезы. Вот так это называется. Вы знаете, сейчас все равно заключительный проход, поэтому я сейчас, наверное, из чаши вытащу мыло, соберу всю ту пену, которая в ней осталась. Вот так вот. И как кайфану, сейчас кайфану. Ну, посмотрите, какая замечательная пеночка у нас получается. Все. Ну, с Богом, дорогой товарищ. Угу.
все, други мои. Выбрился, да выбрился так, чтобы вот не вот эта бы хрень. Но тем не менее я доволен. Доволен хотя бы еще и тем, что очередной раз зашел в воду и пернул, потому что, но представляете, да, вот сейчас вот с этим, а я уже подписался на одеколон, но вы можете себе представить, что сейчас будет. Поэтому продолжение следует. Автошейф, компресс, а затем уже не автошейф, а одеколон. Пошли. Хорошо. Просто хорошо. Так, ну давайте сейчас вот так вот сделаем. Опа. А теперь, наверное, чтобы там ничего не оставалось и кожу не тянуло, вот так промокнем все это дело. Везет мне на кривые руки и на ситуацию третьего видео подряд, да? Вначале с лантом, потом хофрицем. Сейчас вот этим разгладал себе все и, как обычно, вот свое любимое место шеи. Но я думаю, на следующее бритье, когда уже будет таймлесс титановый, я думаю, что картина должна, хотя он 0,95, поэтому давайте не будем зарекаться. Может быть, я вас еще вот этим вот порадую. Так, ну хватит зубы заговаривать. Берем то, что я вам обещал. Ну и так. Ну что, летать так летать, орать так орать. От вольного сейчас так. Ха! Только шея. На щеках вообще 0. Блин, ребята. Ну я понимаю, что 4711 одеколон. Удовольствие не из дешевых. Ну и недорогой. То есть подороже, немного. Вот захотите как-нибудь словить кайф полной ложкой, так, чтобы, знаете, вот как вот, чтобы по пузу текло, и ты просто кайфовал. Возьмите свой 4711 и вот вместо автошейва. Все то, чего не хватает в лосьоне, здесь есть. Мужской, взрослый подход, напор. Вот и не вот это вот, пришел, увидел, заодеколонил, прям ух. Ой, как хорошо. Мама дорогая. Ну, естественно, тем, кто может себе позволить, потому что есть люди, которым одеколон никак нельзя. Ну, там алкоголь, то все, вот эти 60 градусов, они на кожу, на сухую, особенно это не подарок, сами понимаете. Но здесь, по сравнению с лосьоном, мало того, что другой букет, он более насыщенный, он более ядреный, он более концентрированный. Это как нехорошего жука, ты случайно вот придавил, он как дал струю, а ты потом думаешь, да блин, куда ломиться воняет так, вот так он отличает от 4711 автошейва. Ну, естественно, в положительную сторону. Запах-то тут, ух, какой. Вот такой вот запах прям, ух. Шикарно, просто шикарно. Это праздник души, ребята, праздник души. Ну так, что имеем, то имеем. Полряхи, вот смотрите, во всякой фигне. Но побрился. Ребята, вот в этом инструменте охерительный потенциал. Привыкнуть к ручке, привыкнуть к регулируемой голове, привыкнуть, что нет здесь никакой крышки с заданным углом. А здесь плоскота совершенная, так и нужно вести. Вот как только вы к этому привыкнете, я думаю, вы резаться не будете вообще от слова совсем. Потому что, ну как тут возможно порезать, потому что гарда и лезвие. Ну, я не в счет. Первый раз там, ну, плюс специалист, я умею резаться, вы сами все знаете. Но, блин, какая же это офигительная штука. В бритье не совсем удобен, ввиду тех обстоятельств, которые я уже обозначил. То есть тут конструкция другая. Здесь другие ухватки, моторика, прихватки, вот это вот навыки нужны. Но рано или поздно, ну что, медведь на велосипеде ездит, что, не научитесь. Но, блин, как же он шикарен в бритье. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, он шикарен. Там недавно видео, товарищ какой-то вышел, и я когда испытания проводил,
Ну и так рукой провожу и говорю, ребята, шикарный ББС, все, но вам показывать не буду. И он там типа, а что за ББС? Там, что он у тебя там шуршит, твой ББС? Там минуту даже назвал. И у тебя что, другие понятия ББС? Вот тот товарищ, я тебя не помню, как зовут, у меня обычные понятия о ББС. Но когда рукой ты проводишь, а рядом щетина взрослая, вот она шелестит. А когда ты проводишь по коже, которая хорошо выбрита, там даже если ты чуть-чуть оставил, оно шелестеть никогда не будет. Ну, это чтобы ты знал, если ты не знаешь. Но когда ты делаешь ББС, в первую очередь, я сам для себя, как вы, не знаю. Здесь-то он само собой, я его определяю вот здесь. Потому что здесь самые мои поганые места, которые выбриваются хуже всего. Вот если здесь чуть-чуть где-то не добрал, это кривизна рук. Но никакая прямота рук мне не позволяет выбрить так себе станком с мягким лезвием. Ну, в смысле, мягким станком, мягким лезвием. Вот здесь вот так, чтобы твоей шерсти не было совсем. Понимаете? Вот так вот, чтобы было. Не позволяет. Ну, мягкий станок, мягкое лезвие. Он прямой вам этот самый пример, это Хофриц. Поставил персону, а поставь КАИ или РПЛ, эффект был бы другим. Поставь КАИ, бритье было бы, ну, возможно, схоже с этим. Ну, не так, конечно, но все-таки. Поставь РПЛ, ДФС было бы больше, ну и шея бы себе не разнес. То есть, ну, станок офигительный. Сергею Сергеевичу просто вот так вот. Просто спасибо. Мыло. Ребят, ну мыло меня удивило. И не только это, потому что когда я зашел на сайт «Опасная бритва РФ», я увидел, что там вот эти вот все мыла, их там 6 позиций, они делятся на 3 названия и на 2 веса. То есть 150 грамм и 125 грамм. Ну и все по косарю. Ну там 990 там-то, там-то, там. Я не понял это почему. И названия меня очень увлекли, потому что, ну, фруити и фруити, ну что мы с вами фруктовых запахов не нюхали никогда. Ну, то есть этим нас не удивить. Но как же интересно раскрывает компания вот этот аромат. Как она принесла в него изюминку. Там есть и сладкое, там есть его в меньшинстве, там есть и кисленькое, там все вместе это заваривается в кисло-сладкое, и там чуть-чуть где-то вот подсыпали, чуть-чуть маленечко сахарной пудры, чуть-чуть где-то подсыпали еще чего-то такого интересного, но все это не слащавое, не кислое, это все такое по запаху, это просто ураган. И все это, ну тут уже руки 4711. Ну, знаете, вот можно было бы это кушать, я бы это кушал. Запах просто огонь, просто обалденный. Ну, итальянцы, горячие южные ребята, они умеют работать с ароматами. Вот в этом данном конкретном случае они оправдали свою натуру итальянскую, горячую южную, вот просто вот на 100%, на 100%. Запах подобрали вообще просто огонь. Что там в акве, что там в чайном, хербал, по-моему, или что там было, я не знаю. Но если там хотя бы чуть-чуть будет похоже вот на то, что вот в этом фрифруте, это будет огонь. Это будет просто огонь. Конкретно к самому мылу. Пенообразование мне понравилось, потому что как только я начал забирать по мазкам, оно сразу же повалило. То есть оно не давало пену, оно просто потекло пеной. Как будто, знаешь, вот губку вот так вот взял и с нее вот так прям мчится. Потом, то, что набрали на помазок, хватило более чем, а набирал не так уж и много. Из этого делаю вывод, что будет экономичность. Экономичность чего? Хорошей, нормальной, бездушной пены, которую можно нанести на лицо с превеликим удовольствием, потому что аромат не перешибает, он просто дополняет общую картину. Скольжение хорошее. Поскольжение, ну на 4,8 я бы сказал. То есть мне его хватало выше крыши. И даже вот с этим огонь машины инструментом я умудрялся на тех местах, где нет пены, проводить еще разок-другой. Ну да, некоторую цену заплатил, но мыло тут совершенно ни при чем. Тут ухваточки. Но согласитесь, вот такой бритвой, ну нельзя поставить себе вот такую вещь, если ты ведешь ее вот так. Вот. Нельзя. Для этого нужно как минимум ее повернуть вот так. Я это сделал, вот, тырц, вот и воткнул себе. А сделай ты это по-божески, по-человечески, как правильно, как деды делали, не было бы ничего. Ну, я говорю, это привыкать нужно, но машина огонь, машина огонь. Помазок, за этот помазок говорено, не говорено уже не единожды. Да, камера так стоит. Это роскошь. Это роскошь, вальяжность, стабильность, это просто подарок, хороший товарищ, вот и все.
Так что, если кто-то думает вот по поводу вот таких ребят, там 26, 28, 30 миллиметров, ребят, просто рекомендую. Массета, у них единственное слабое место было пару-тройку лет назад, это то, что они роняли ворс. Но сейчас это поборено. Так что тут вопросов просто нет. 4711, за него уже сказал, но добавить хочу еще одно слово. Ребята, автошейв хорош, но вот одеколон 4711 в качестве после бритья — это нечто. Захотите себе устроить маленький раскардаш, взбодрить свои чувства, посмотреть, что жизнь не такая уж и плоская, сверкает такими всякими разноцветными гранями, не только Сваровски, но там еще и какими-то другими. Ребята, попробуйте, вы не ошибетесь, потому что штука на самом деле, ну просто das ist fantastisch, как говорят итальянцы. Ну все, на этом разрешите с вами попрощаться. Добра, счастья, радости. Берегите себя, берегите своих близких. Дай вам Бог здоровья. Пускай у вас всегда все будет хорошо. Ну и до новых встреч. А в следующий раз у нас уже будет бритва Timeless 095 Titan. Вот ей-то мы с вами и побреемся. Все, пока-пока. Отписывайтесь на канал.